Уже начали засыпать, началась сирена. Сидим спокойненько, все. Где-то близко здесь был один удар, потом смотрим, что не шутка. Начало возле нас круглять. Вот. И потом это в секундах, даже никто ничего не понял. Вот. Где-то здесь рядом, ну рядом вот, дом. Вот. Мы присели, засели, все пошло лететь, все пошло гудеть. Вот. Встали. Муж выскочил на улицу здесь, не знаю, где у него осколки, он сейчас в больнице. Вот. Но так ночь прошла. Мы еще выскочили, пошли, подали витка, то вот здесь горело страшно. У нас в комнате окна все вот так лежат, полностью разбита там и стенка, и это, а что у нас? Ну, в основном окна. Окна, крышу я не, не заходила, не видела.

Бабушка 86 лет, вся в стекле, еле вывели ее. А соседи, конечно, пострадали очень, очень страшно. Там соседку, хорошо, что, что тоже пришли ребята, соседи помогли, вытащили ее через. Она все лицо в крови, ничего не видела. Крыша горит вот-вот упадет. Мы ее вытаскивали через, ок... через окна. Бедная женщина, не знаю, как там, наверное, на тяжелом состоянии. Она говорила, что рука у нее. Поломанное. Я слышал, что выбух, выбух, потом пикирование, пикирование дрона, и он, вот он прямо от сама, Нашли обломок герань, герань этой э, крыла. Ну, короче, ужас, ужас. Оно так горело, что я говорю, если бы соседи вовремя не среагировали, эти хозяева бы сгорели заживо. Много ребят пришло, помогали, чем могли. Один вообще рискнул, туда залез, дошел их. Даже ихнюю маленькую собачку спас. Э, Какой-то парень очень отчаянный. Он туда внутрь залез, под, под огнем, вывел, вывел соседей. Ну, короче, помог им выйти. Потому что, я так понимаю, что они сами они, они сами бы не спаслись. Она женщина такая, ну, уже не молодая. У меня пострадали окна, бабушка там психически, ну, очень расстроена. Все, все створки окна вылетели, и крыша по, по стекло, крышу. Ну, так, у меня еще как-то так. А вот это Ленин... И это хорошо, что я взял шланг и залез и начал тушить, тушить по, ну, шлангом поливать, и не перекинулся огонь на мой дом. А так бы и мой дом сгорел. На момент вибуху ми були вдома, і ми не встигли піднятися, точніше, спуститися в підвал, тому що було це дуже швидко, його збили, він почав дуже жужжати, і це, він попав в сусідній дім, і ми не встигли навіть спуститися у підвал. Ми почули, як дрон почав жужати, і це було дуже громко. Ми думаємо, що він летів, мабуть, над домом і в і попав в сусідній дім. Постраждали окна, вікна постраждали, постраждали та й все. Тільки вікна. Ми цілі. Слава Богу, ми не були біля вікон, і на нас не попали осколки. Наш дім тільки постраждав, коли ну вибухова хвиля і. Некоторі вікна постраждали теж. Там там поменшені школи.